Ураганный ветер сорвал крыши с десятков домов. По сообщениям СМИ, скорость ветра достигала 22 метра в секунду. В результате стихии повреждены более 10 многоквартирных домов, а также школы и магазины. Например, порывом сильного ветра сорвало кровлю супермаркета в поселке Булканово Уфимского района. Конструкция здания сорвалась и упала на дорогу, повредив два автомобиля. Магазин пришлось закрыть. Сообщается, что пострадавших в результате непогоды